Матч за третье место. И давнее соперничество. Кстати, хочу сказать, что вчера получилось так, что Димас с Серегой обыграли Влада и Андрюху Кострова в сетке 2-0. Хорошая обработка от Андрюхи. Накат по линии, Серега его поднимает. И будет краб, но в ауте. Все-таки боятся ребята бить на блоке Влада. Пытаются как-то скрабить с простых мячей. Немножко ошибаются. Ё-моё. Димас хорошо делал, но Влад очень сильно ловит на блоке именно. Ловит и крабы, накаты, и удары, кстати, тоже. Так вот, вчера как получилось, что Серега с Димасом обыграли Влада, вот, но потом проиграли Андрею Болгову и Антону Сараеву. То есть, по идее, после такого расклад, сил был следующий, что, типа Болгов и Сараев самые сильные из этих трех пар. Потом как будто бы Серега с Димасом, и Влад с Андрюхой. Но вечером уже по лузерам за выход в четверку Андрюха, Костров и Влад обыграли Болгова 2-1. И получилось так, что каждый может обыграть каждого. Из этих трех пар, то есть как на мировом туре. Серега бьет по 6, потому что Влад все время раскидывает руки. Серега лупанул по 6. Это как на мировом туре. Приезжают там и там из первых 10-12 пар каждая может обыграть каждого. Также и здесь каждый из этих пар получилось так, что может обыграть каждую. Димас кат по линии. По-моему, там то ли Влад в сетке, то ли что-то такое. Счет 4-5. Андрюха смачно забежал. Серега обработал, по-моему, двумя крабами. Или как-то. Но не свистнули. Наверное, руками двумя. Так особо не видно было. 5-5. Ай-яй-яй-яй, Серега смещал блок к линии, а Андрюха именно по 6 пробивал. Димас, хороший прием. И хотел по линии скрутить, но было узковато. Из такого положения по линии сложно перевести, попал в аут. Получается, когда узкий пас, и Влад закрывает 6 и ход, вот как сейчас, то Димасу очень сложно, потому что, остается только линейное направление, а с узкого, с сутулостью Димаса переводить сложновато в линию. То есть там нужен именно широкий пас, чтобы он прямо сделал. Наведенный сейчас передавливает, Влад отыгрывается, Андрюха Костров перебивает, Серега получает фрибол, быстрый розыгрыш, и Влад немножко не успевает. Смена сторон на 8-6 и подача в аут. Точнее 6-8, сейчас становится 9-6. Подача в Димаса. Вот хороший допас. Немножко отведенный, правда, но имеется в виду по ширине. Серега со второго. Да, прилично помогает. Хорош. Влад подбивает одной рукой за спины. Ё-моё. Влад, по-моему, попал в аут, но Серега залез в сетку на блоке. Очень обидно. Накат Андрюха достает, но немножко не в ту сторону. По 6 ближе к Андрюхе, Влад со второго, Димас на месте. И со сменой рук краб в ходовом направлении. Счет становится, переворачивает 9-11. Снова в Андрюху. Ё-моё. Димас уже смещался ближе 6, хотел даже, наверное, в линию бежать, но Андрюха сильно пробил. 12-9 после технического перерыва.
Насрал, Серега с давлением хотел передавить, но не получилось немножко. Кстати, забыл вам сказать, что ребята играют по 1000. Ну, то есть помимо того, что есть призовые, каждый на себя поставил по 1000 на эту игру. Снова у нас сразу, блин, Серега залезает под мяч и не попадает. Надо быть очень осторожным Владу и Андрюхе, потому что Димас до этого применил с этого счета, а счет сейчас стал 10-15, и Влад тут же подал в сетку. Подача в Андрюху. Ё-моё, и просто пушечный удар по 6. Снова узковато, но Димас тоже бил, кстати, по 6, от Влада отскочила под трос. Хорошо. Андрюха сверху паснул конфету. Блин, Влад по высоте, но немножко в аут. Смена сторона 12-6. Подача во Влада. И Андрюха со второго, а Димас немножко не достал. Вот этот краб острейший. Димаса была сетка, он сказал, что после краба мяч быстрее упал, чем Димас залез в сетку. Счет 13-17. Ё-моё, Андрюха тоже переложился левой рукой. Саданул. Сбитый прием от Димаса, Серега допасовывает узко. Блин, Влад додавился, и Серега кистевой атакой. Димас подача в аут. Андрюха в Димаса сбитый прием. Серега допасовывает узко. Ай, нет, Димас просто... Ай-яй-яй, ребята растерялись. Контрольный мяч. 20-15. Серега снова заваливается. Немножко не так. Со второго атакует. 16-20. Димас прижимает к линии, сбитый прием. Да, Серега высоту хорошо делает, поэтому даже Владу тяжело. Именно высоту. 17-20. Димас снова прижимает к линии. И... Ай-яй-яй, хорошо. Обрабатывать Серега не успевает приземлиться с блока. Это партия. Первую партию забирает Влад с Андрюхой. 21-17. Вторая партия 0-0. Димас. Эйс во Влада. Причем там метр. Влад почему-то подумал, что в аут. Ну, видно из-за техники Димаса на подаче. Неужели переключились во Влада? Да. Переключились во Влада. И вот, да. Ты, Серега, подсидел на трассу. Нет, хотят. Все равно, ребята, в Андрюху немножко в аут. Да, был аут. Отсюда было видно. Счет 1-2. Съем по 6. 3-1. Во Владика. Ребята, походу, выбрали зону. И Влад с Андрюхой меняется. Со второго... А, Димас чуть-чуть не успел обработать. 2-3. Димаса прижали к линии. Узковато для него, но он проламывает. И было касание блока. Было бы тяжело перебить. 4-2. Снова прижимает к линии. Влад справляется с приемом. И мощно по 6. Такое сложно принять, да. Димас также по 6 отвечает ответным ударом. Нокаут с третьего этажа. Сложный прием. Ай-яй-яй, Димас уже был в линии. 5-5. Идет вторая партия. Ё-моё. Стык руки. 6-5. Хороший прием. И Андрюха паснул конфету. Димас обрабатывает. Катит зацеп. Последний. Нет. Димас крабом вытягивается. С этой сейчас будет. И нет. Да, это аут. Димас много бьет. Не характерно для... Думал, сейчас катнет вход. Но Андрюха-то, кстати, там стоял. По линии прижимает Андрюху. Сбитый прием до пасу. Сереги есть шанс.
Да, Андрюха хотел исполнить Бородушку. Или даже Санька Буракова напоминает. Но такая атака, но не прошла. Все-таки именные атаки, да, вот, и они как бы запатентованы теми игроками, кто ими хорошо владеет. 6-8, смена сторон. Трос смягчает, Андрюха обрабатывает. И такой же грязью отвечает. Ну как такой же, еще более сильный. Еще становится 7-8. Сбитый прием будет 2 мяча. Подача в Димаса немножко наведенный, пика не срабатывает, Влад ее перекрывает. Серега шлепок по линии проходит. Подача во Влада. Андрюха хорошо допасовывает высотный мяч, и Влад крабиком с третьей, борьба на 3-м этаже. Димас пытался на сразу, и Серега крабиком под сетку набирает очко. 10-8. Ой, за антенной. Надо впихивать, нельзя давать такой бить. В Серегу. И Димас, как тонко. Продолжает играть в стиле карамболы. Только Димас позволяет себе такие штучки. Что в предыдущей игре, что в этой. Причем оба раза Димас исполнил их безупречно. Что сейчас, что до этого. Сбитый прием. Влад подбивает. Димас получает свободный мяч. Хороший доигрыш. И сетка смягчает. И Влад, о, Димас одноруким бандитом обрабатывает в 6. Серега допасывает на трос. Ай-яй-яй-яй. 10-12. Димас пикой снимает, Андрюха не успевает. Но грозится поднять в следующий раз, Андрюха, такой мяч. Высотный пас. Ё-моё. И Влад хорошо вколачивает по линии. Накат, Серега подстраховывает. Димас. И краб. Андрюха молодец, хорошо сыграл. И Влад стоя перебивает в дальнюю часть корта. Блин. Во Влада. Хороший верховой пас. Высотный Димас обрабатывает. Снова мяч Влада. Андрюха со второго. Да, попадает. Ну и у Сереги еще сетка немножко была. 13-14. Подача в Серегу. Димас допасовывает в 3. Ё-моё, у Сереги не получается перекрабить этот высоченный блок. 14-14, смена сторон. Подача в Димаса. Серега хорошо допасует, но узковато. Узковато. У Димаса уменьшается угол атаки. На сразу. И Серега не добегает немножко. Точно он, получается, не набегает, а пытается уже прийти и потом с места провести атаку. 16-14. Подача в Димаса снова со второго. Вот на этот раз хорошо с-под шага бьет и со второго зарабатывает очко. 15-16. Блин, и Димас подает в сетку не вовремя. В Димаса. Узковатый допас, нет угла атаки. Влад закрывает 6, оставляет линию, в линию не выйти. И Андрюха сидит уже в ходу. Ну, практически не оставалось вариантов. 18-15. Вот, Влад раскидывает руки во все стороны. Допас. Снова узкий, Андрюха здесь. И Влад со второго сильно забивает. 20-15, смена сторон. Андрюха в сетку херачить. Ну, когда на холоде, там надо же еще и еще разминаться. Здорово, Влад. Обрабатывает Серега. Нет, на этот раз в аут. Это игра. 3-е место на турнире Кубки Александра Невского достается. И они его выигрывают. Владу и Андрюхе.